Гравці зорі ну теоретично можуть наблизитися до своєї мрії, адже е, на сьогодні зоря ще має теоретичний шанс на вихід з групи Ліги Європи. Цього туру вони зустрічалися із «Фейнордом». Матч завершився з рахунком 1-1. І це попри те, що у другому таймі «Фейнорд» був у меншості, і зоря все таки могла його дотиснути. Проте не вдалося. Чи засмутилися гравці після матчу? Вони поділилися своїми враженнями. Хорошо разобрали игру первую, когда сыграли с ними да, в Роттердаме. Это, с этой командой можно играть. И они, в принципе, дают играть. Они грамотно играют и командам, соперникам дают играть. Можно с любой командой играть. Опять же, мы первый раз в Европе да, набираемся опыта и вот от игры к игре стараемся прибавлять. Я думаю, игра понравилась. То есть болельщикам, эксперты, думаю, оценят все. Ну, к сожалению, если бы еще выиграли, добились положительный результат, вообще было бы супер. После удаления мы владели преимуществом. Они в основном играли на контратаках. Опять мы не смогли реализовать это большинство. Но предпосылки к этому были, чтобы забить и выиграть матч. Хорошая игра, которая придаст нам уверенность в дальнейшем. Это большой опыт для нас. И я думаю, что все-таки команда все молодцы. И я думаю, что мы провели очень хороший матч. Тренер дал установку, чтобы быть в той зоне, навязать защитникам борьбу, чтобы они спокойно не играли и нагнетать, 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 быть в своей точке при атаках. И я думаю, что в какой-то степени это получилось. Ну... Результат 1-1. Я думаю, что, конечно, это хорошо для нас, можно сказать, но все равно как-то обидно, потому что весь тайм играли в большинстве. Парни только 19 лет. Он первый раз играет. И я, допустим, в первой игре там с Минобочей тоже и было очень такие моменты, не присущие мне, что потому что это уровень совсем другой, и это не чемпионат Украины. Здесь где-то времени на размышления очень мало, поэтому может где-то чуть перегорел, старался, но не вышло. Ну, Влад молодец, вышел, усилил. Главное, что у нас выходят игроки на замену и усиливают они а отбыть номер, поэтому это очень здорово. Ну, мы где-то минуте на 30 еще в первом там и поменялись, потому что, ну, так вышло по игре, и у нас буквально сразу пошло, что Ванька там сделал пару проходов, я там э, тоже и подачи, и пенальти заработали. То есть мы почувствовали, что лучше нам поменяться, и так игра идет. И мы договорились с Ванькой и Во втором тайме вийти я на його фланге на моєму нас. І во втором тайме очень хорошо проходило, і ваньки там теж були очень хорошие моменти. Поэтому ми зробили решение, тактичне рішення. И плюс нам тренер постоянно перед його говорить, щоб ми по можливості менялись флангами, коли є така можливість. Нам нема в чому себе картати. Результати команди це наслідок нашої роботи. Ми задоволені тим, що зробили все, що змогли. Спробуємо набрати ще очок у групі. завжди важко грати на виїзді, та ще й у. Меншості увесь другий тайм. Я гордий за своїх партнерів. У зорі теж гарна команда. Вони вміло захищаються і загалом мало пропускають у турнірі. Крім того, у зорі у кожному матчі є кілька непоганих шансів забити. Можливо, їм просто не щастить. Ну, мене два-два питання. Перше: от, чи оціните ви гру, так як сказав футболіст Зорі, Гречишкін, про те, що мовляв, оціните експерти, оцінять гру Зорі. От як ви оціните проти Фейнорга? Ну, мое мнение, желание было запредельное. От самоотдача все, но мы уже немножко другое да, берем. Уже, знаете, оцениваем по европейским меркам, можно так сказать. Конечно, за Рим, мое мнение, не хватило мастерства, чтобы довести эту матч до победы. Команда Роста? Однозначно да. она растет, игры это показывают, но в свете вот этой игры хотелось бы сказать, команда играющая в большинстве, она должна дожимать соперника. И предпосылки к этому были, и моменты были, не смогли. Где-то не хватило мастерства, ну и небольшой там камешек бросил в, в огород Верни Дуба, не рискнул В каком плане? Играют в большинстве два опорных полузащитника. Чайковский, и Харатин. Ну зачем их вдвоем держать там сзади? Один кют, которому... я помню, <глад два раза вылетели. Вылетели. вылетел. Так, а без риска, я к чему это веду? Там а. один кют, которому 40 лет. Да, могли с ним справиться теоретически. Но вся игра за, заточена на что? Фланговые прострелы передачи. Того же Петрака, того же Караваева. Они подспутно ищут такого футболиста, как был Будковский. И там один Бонавентура. Когда мало количественно, но бросается в глаза, не могут, они стреляют, делают прострелы, нету кому завершать. И вот снимая одного порно, выпуская туда кулача, Тим самим вийшов, він вийшов замість би номера. Так, да, ну получилось нападати. Ну, не Ну, а треба було риска, треба було виривати цю Ну, А якщо потім, ну, програти. Ну, а що програти? Могли виграти. Я думаю, якщо б от вийшов, количество она би усилило і, і быстро, і скоростно, їх би там два було, могли бы где-то забить и Це моє мнение, ко... которое. Ну, здесь... Виграли ви ви в тренерському штабі команди, яка грала в Лізі Європи. Тобто, ну, мені но... ну, сложно судити. Я, я... Просто я... ми раз разрикнув. Я к чему говорю к тому что вот не хватило мастерства как он вот э, каравая вроде бы да хорошее впечатление оставил я к чему вот говорю особенно во втором тайме у него ведь много предпосылок он много сделал подач но он самое главное что он ни разу не взял вот к чему я говорю не взял игру на себя. Ведь там, если смотреть, там в игроке да, там минимум 4 человека в створе ворот. Там сложно было тому же Кулачу, на винтуре что-то сделать. То есть нужно было нестандартное решение. И ребята, я думаю, они проанализируют игру не поймут, что нужно нестандартное решение. В каком плане, что идти в один в один, не, боя... не обязательно подавать все время. А он много раз оставался один в один. И я понимаю, сидя, я думаю, ну давай, игру один в один, обыгру. Это нестандартное решение. К сожалению, вот этого не хватило. Это называется мастерство. Это а психология. И психология, но дело в том, что вы понимаете, Игорь, подать это самое простое решение. Это самое простое. И согласен с тем, что нету там Будковского со своим ростом, которого он мог, мог замыкать. Здесь уже нужно выдавать, отдавать такую передачу последнюю, чтобы, знаете, как вот на блюдечке, чтобы замыкать. Ну, Даже. боялись, потому что могли обрезаться. Вот. вот. Так вот. я вот это... просто кажу, что. Понимаете, понимаете, что я же не, не, не просто спитав, что команда росте. Нет. Если команда росте, то команда уже не здесь не выйдет. властных силах. Вот, если бы была в то играли бы в два нападающих при большинстве. А так боялись и водку идти, чтобы не обрезаться. Не, выросла, не ну, я, я считаю абсолютно, что команда выросла, во-первых, психологически. Мое мнение, они выросли, потому что это даже показывают игры, которые после этого. Сейчас, в принципе, ну, давайте честно, у них шансов очень мало, да, там, чтобы пройти дальше. Вот сейчас последние две игры, особенно с Венербакче на выезде, там будет сумасшедшая поддержка. И дома, ну, психологического давления нету. Вот я думаю, что ребята знаете, как бы сбросят себя и еще лучше игру покажут. Хотелось бы от Петряка больше.